и кушать. Вкусно я кушаю. Вот так? Вот так. Вот так идет, да? Вот так. Немножко ножка так пошаталась. Мама. Что? Танцевать? Дома. Мы дома будем танцевать. Вот так. Мама. Спасибо. Класс, красивый цветок. Следующий у нас начался дождь. И мы идем в машину. Ну, таков и был план. Здесь должна быть музыка, как гномы во «Властелине колец» идут в поход. Самый добрый.